Добрый вечер. Здравствуйте, товарищи. Заявление советского правительства. Действуя в точном соответствии с Женевскими соглашениями, СССР завершил вывод советских войск из Афганистана. В этой стране не осталось ни одного советского солдата. Вы вернулись на родину, честно и мужественно выполнив свой патриотический и интернациональный долг. Родина гордится вами. Родина благодарит вас. Родина рассчитывает на вас. 15 февраля – это День памяти воинов-интернационалистов, выполнявших служебный долг за пределами Отечества. Афганская война – это важная веха в истории наших вооруженных сил. Это дни и годы, боль и потери, доблесть и героизм наших солдат и офицеров. В 1989 году, 15 февраля, советские войска покинули Республику Афганистан. Так закончилась десятилетняя война, в которой Советский Союз потерял свыше 15 тысяч своих воинов. Эта дата символична. В ней отразились верность присяге, служебному долгу, фронтовое братство солдат и офицеров, которые отдали, защищая интересы своей страны, самое дорогое на земле – жизнь. Где-то гремит война на земле, где-то пылают хаты в огне. Снова сверху приказ и беда. Наши ребята уходят туда. Свинцовые пули вонзаются в грудь. Что же это такое, невозможно вдохнуть. Краски тускнеет, темнеет в глазах. И вот он лежит в больничных бинтах. Волчьи глаза злобы полны, сжатые зубы, не пустить бы слезы. А сколько ребят не откроют глаза, не видеть ни матери им, ни отца. Единственный сын был любимым в семье. Невозможно поверить, 20 лет и в земле. Отца не узнать, нем и слеп он стоит, а мать, о беда, белугой кричит. А в этой семье старший сын уходил, братишка его очень сильно любил. Мальчишка в слезах уцепился за гроб и шепчет: «Ну встань, поднимись, слышь, браток!» Беда там и здесь. Здесь и там беда. Мальчишкам не встать уже никогда. Кусая кулак, девчонки ревут, не веруя в смерть, надежды живут. От имени отцов и матерей, от имени братьев, сестер и людей, там, наверху, вы слушайте нас. Не опускайте вниз своих глаз. Хватит народу жилы немочи рвать, хватит в чужбину сынов загонять. В России родился, в России умрет. Долг свой России пусть отдает. Михаил Юрьевич, 59-го года рождения. Закончил Уссурийское высшее военное автомобильное командное училище. В 85 году предложили, в связи с тем, что в городе Степанакерте, Нагорно-Карабахская автономная область, там формировался учебный батальон на базе 366-го мотострелкового гвардейского полка, для того, чтобы преподавать и готовить курсантов для Афганистана, бойцов. Полгода с нами занимались преподаватели серьезные, которые, где мы изучали, в общем-то, помимо углубленное инженерное дело, то есть саперное, подрывное, диверсионное, разведка и топография, естественно, все это. После чего был набран первый курс. Первый выпуск, ну как всегда, как первый ребенок, наверное, так и первый выпуск, наверное, запоминается больше всего, потому что это были первые потери, первые пацаны, которых мы выехали с кем за речку в Афганистан. До сих пор помню, как, вернувшись с командировки, получили первое сообщение. Первый мой боец, который остался там за речкой навсегда, это был Вася Саракан, который мать без снайперских пуль в голову. Потом были еще ребята, конечно, были еще потери. Это, конечно, мы для себя относили как наши ошибки, наши промахи, наши где-то чему-то не доучили.
моя командировка первая была в Шендан. Потом были командировки Кабул, Кандагар, потом опять Шендан, опять Кабул. Помимо командировок, когда мы отвозили ребят туда, уже по окончанию, были еще и служебные командировки, естественно, в которые мы летали уже по профилю, по профилю службы летали. Хотелось бы пожелать всем, конечно, здоровья, потому что многие оставили там здоровье свое, кто получал ранения, через госпиталя, много моих служивцев, которые получили какую-то степень инвалидность, ранения серьезные были. Им, конечно, прежде всего, да и всем остальным пожелать крепкого здоровья, благополучия. Меня Тихонов Ярослав. Призывался я в СКОМе СССР в 1987 году на срочную службу. Срочную службу начал проходить на Дальнем Востоке. Была у нас учебка там в Амурской области. Единственная учебка погранвойск, которая готовила специалистов для бронетанковой техники. Ну, это БТР и БМП. Ну, по приезду в учебку нам сразу командир взвода сказал: ребята, вас будут готовить к Афганистану. Кто попадет, кто не попадет, это будет решать уже комиссия. Ну, полгода нас готовили как специалистов. Я закончил направление БТР, командир отделения БТР. Осенью мы сдали экзамены, и нас отправили в Хабаровск, и из Хабаровска уже в Душанбе. А из Душанбе уже распределили по погранотрядам. Я попал в московский погранотряд. Это Кулябская область. Там мы еще 2 месяца подготавливали прибывших солдат. Мы как сержанты уже были командиры отделения. И с этими солдатами, со своими, мы уже отправились в Афганистан. Попал я во 2-ю мотоманевренную группу, группа Янгикала. 3-я погранзастава Айхамым. Ну, наша задача какая была? Основная, как погранвойск, это охрана государственной границы. Ну, мы находились за пределами, конечно, Советского Союза, мы находились на территории Республики Афганистан. Что входило в нашу задачу? Не пропускать караваны с оружием, не пропускать караваны с наркотиками. Ну, также мы сопровождали и колонны с техникой, технику сопровождали, колонны с продовольствием, с горюче-смазочными материалами. Также были боевые выезды, у нас разведвыезды были, ходили тоже на караваны, ходили. Так у нас служба вся пролетела 1,5 года. Был авантюризм, мы были молодые, страха не было. Конечно, перед армией я готовился, занимался спортом. И взвод, когда мы в учебку попали, у нас все были кандидаты мастера спорта, кандидаты мастера спорта. Я сам был кандидатом мастера спорта по вольной борьбе. Был призером всесоюзного турнира, так что подготовлен я был к армии хорошо. Ну, тогда все и хотели в армию идти. Это был долг, честь. Парень, если в армии не был, это значит и парень был. А что своим ребятам сказать? Здоровья, прежде всего, крепкого здоровья. Сейчас самое главное для нас это поддержать свое здоровье, всем сил, удачи, успехов в начинаниях, в работе и счастья в семейной жизни. Значит, 1.01.66 года рождения, призвался в апреле месяце 84 года рождения, уволился в августе 86 года рождения. Провинция Кундуз у меня была, Афганистан, должность старший разведчик. Вот. А подвиг, ну кто? У нас вот Саша Документов был, Володя Епишев, он, значит, машина, короче, под обстрел попали, на выводе они были. Вот. Вовка Епишев побежал вытаскивать под обстрелом это все дело. Вот. А Серега Зубов прикрывался с моего пулемета уже. Вот. Ну, я уже уволился тогда. Вот. Потом кто там еще? Ну, Игорь Песоцкий, это снайпер у нас был. Серега Зубов тоже снайпер у нас был.
Яша Волков был, он вообще с-под обстрела вывел, полностью колонну вывел. Он за отвал. Вот. Он сам с Украины, он с Донецка. Ну, орден получил за заслуги перед Отечеством, как говорится. Ну, прикрыл своих ребят. Вспомнил. 85-й год, это был Саланг у нас было. Вот. Мы пошли в горы, и я назад вернулся, дути за нами шли. Принимать решение надо было. Ну все, что-то так. Какое решение? С пулемета стрелять стал. Какое там решение принимать? Там одно решение принимается. Ну да, я просто прикрыл, там на тропе было. Вот. Поэтому парни развернули уже оружие, пушки развернули. И тогда уже, ну, то есть дал возможность им время на то, чтобы они развернули орудие и долбили уже. Ну, они уже по конкретному. А это значит, в июне месяца 86-го она началась, мы уехали, даже в мае. Мы уехали в мае, а вернулся я только в августе с выхода. Мы были на Ханабаде, у нас там точку поставили, тоже занимали, там бои были непростые. До этого, значит, что было? На Файзабад перед армейской операцией, я в госпитале тогда лежал. Вот, а ребята пошли сами на Файзабад, они не смогли Ханабад пройти. То есть там такая оборона, там 3 степени обороны у них было. Вот. Ну, тяжеловато там ребятам пришлось. А вот с мая по август месяц это была уже армейская операция, то есть там полным составом выезжали. Ну, естественно, там со всех подразделений ребята были, даже пограничники были, десантно-штурмовые отряды. Вот. Даже они были. И я там, между прочим, там с пограничниками только и встретился. Я вообще не думал, что там пограничники наши. Ну, застава стояла, они официально на заставе там стояли. Ну, кстати, мы к ним в баню приезжали покупаться. Вот. И сразу, в общем-то, что, как говорится, колонна пошла, я с точки снялся, ну, с разрешения командира, естественно, и уже на Дебеле. Я сразу на второй день уже домой полетел. Все. «Что запомнилось тебе в Афганистане?» — спросили дома у меня. Я долго думал, как в тумане искал заветного огня. Что рассказать? Столько событий случилось там почти за год, и горьких, радостных открытий, которым потерял я счет. Что рассказать ребятам на гражданке? О том, как шли в атаку, в бой? Или когда горели в танке под той кровавой высотой? Или о том, как пули с визгом сверлили воздух возле нас, а каждый, крепко зубы стиснув, мечтал, минует в этот раз? А может, им поведать о тюльпане, который посещал нас столько раз? Или о криках, стонах там, в Афганистане, которые мне слышатся сейчас? И память лихорадочно перебирает уже далекие, но близкие мне дни, и боль под сердцем воскрешает кровавые афганские огни. Под сердцем закололо что-то. Но что ребятам рассказать сейчас? Работа там была. Тяжелая работа. Ответил им я без прикрас. При исполнении воинского долга в Демократической Республике Афганистан погибли наши земляки-анапчане. Старший сержант Павел Голубев. Рядовой Иван Могиш. Сержант Андрей Коронин. Рядовой Олег Бондаренко. Рядовой Сергей Бомбелов. Старший лейтенант Юрий Веремеенко. Рядовой Сергей Сибиряков. Старший лейтенант Игорь Головов. Рядовой Аркадий Макарчук. Майор Петр Шустовский. Рядовой Сергей Колосов. Майор Алексей Малых. В память о солдатах и офицерах, с честью выполнивших свой долг вдали от Родины, наступает минута молчания.